Ну чё, вареник, все хорошо? Да хвост, да хвост. Балдежно? Варя. Балдеж... Нет, не балдежно, да? Не балдежно. Нет, не балдежно. Деликатес, давай. Будешь кушать деликатес отнимать? На, ложись. Фу-фу-фу-фу. Иди, иди. Место, где место? Где твое место? Давай. Вот. Займи место. Укладывайтесь поудобнее. Все, молодец. Варя молодец. Нет, ты там сидеть не хочешь, да? Не хочет, не хочет она, да, не хочет. Она с папой хочет. С папой место, да. Все не так, все не... Варь так вздыхать, это я не знаю. Это в институте в театральном надо учиться. Полгода, наверное, да? Лежал, храпела моя девочка, храпелочка. Папа работал, она тут тихонечко лежала и храпела, храпюшечка моя, храпюся, храпюсечка моя, девочка моя, солнышко мое, родись наша. А куда ты Симика дела? Варя, а где Сима? Варюсь, где Сима? Не знаешь, что в животике у тебя ты Симика съела? Ай. Ой, балдюшка. Ой, тебя ба. Да, да. Балди, балди. Да, девочка, балди. Вот. Да, да, лежала, молодец, храпела, тихонько, тихонько, пока папочка работал, да, умничка наша. А можете еще поспать, Варюсь? Может, поспишь еще, а? Заял. Что это за вздыхание такое? Пусть папа чешет, пусть наша. Да. Балдеет. На новой лежанке. Кто балдеет на новой лежанке? Варюська балдеет. Да? Ну, балдейте, балдейте. Отдыхайте.